Огромное количество людей смотрит порнографию. Возможно, каждый второй, а возможно и каждый первый. Они там получают почти все. В этой иллюзии они проживают наслаждение. Хуже всего, что потом в обычной жизни они не могут получать такое наслаждение. Они настолько уже извращают свой ум, они настолько уходят в себя, что в физическом мире им уже не интересно. Поэтому люди теряют интерес к жизни, поэтому они не могут достигать ничего, поэтому они, отказываясь от любви, не получают наслаждения, когда рядом с ними находится по-настоящему человек, который может их любить и может им давать сексуальную энергию. Они этого уже не чувствуют. Они так много раз отдавали свою сексуальную энергию и подключались к другим существам, что у них практически ничего не осталось. Они атрофированы от возможности любви.